Здравствуйте. Volkswagen продаете? Отлично. Меня зовут Евгений, я директор автосалона «Автодом». И я могу выкупить ваш Volkswagen уже сегодня. Тем самым у вас сразу появятся деньги. Или я могу обменять ваш Volkswagen на другую машину. Алло. Добрый день. Добрый. 5 миллионов рублей по двум документам. На бизнес или на личные цели. Всего под 16% годовых. Для подробной консультации нажмите цифру 1. Алло, добрый день. Ваш номер мне Константин дал. Подскажите, вам в сентябре уже делали возврат 18% НДС с Яндекс.Директа? Просто мы можем делать вам возврат, например, на вашу карту. 18% всех затрат на рекламу. Перезвоните мне на этот номер, когда вам будет удобно. Хорошего вам дня. Жду звонка. Алло. Добрый день. Это Константин. Звоню по поводу вашего пригласительного. На завтра на 12:00. На проспект Металлургов, 33. Может, помните? Как будет удобно, перезвоните мне. Хорошего вам дня. Жду звонка.